Beep <laughs> beep. Yeah. На Телеканалі Соціальна країна в студії Катя Некреча поговоримо про смачненьке. З 26 до 28 вересня у Київському кінотеатрі Кінопанорама відбудуться дні кіно. Про їжу, що це значить, це свого роду прев'ю робіт, частина з яких візьме участь у конкурсній програмі Food Film Festival Ukraine 2015 року. Про це кажуть організатори, і детальніше про їжу та кіно поговоримо з однією з організаторів у нас в студії Інна Сумовська. Інна, вітаю Здравствуйте. вас. Здравствуйте. Тільки що ми бачили а, відео. Це режисери а, Даніель Кляйн і Міра Файн, автори цього фільму. Mm -hmm. а, це було знято в Ефіопії. І Я так розумію, що на фестивале будет будут представлены фильмы вот такого да, Нет, ну не только, но такие тоже будут. И работы этих ребят также будут представлены. У нас будет их работа о Шри-Ланке и об Италии. Вообще эти ребята, они сумасшедшие. Это, я не знаю, но ну, они либо пара, либо они женаты. Точно сказать не могу. Но они путешествуют по миру. И я бы отнесла этот фильм к категории гастропутешествий. То есть они показывают культуру и еду в разных странах. Ну то есть тут имеет значение картинка, красивая музыка, такие фильмы тоже будут у нас, но и другие также будут представлены. А что такие Food Film Festival? Food Film Festival, хорошо, сейчас детально расскажу. Впервые в Украине он появился в апреле этого года. Хотя в Европе, в США это уже такая хорошая, крутая традиция проводить подобные фестивали. У нас еще люди часто задают мне вопросы, а что такое кино о еде. В то время, как вот там уже в Европе уже все все знают, это уже такие семейные дружественные праздники. Я вдохновилась фестивалем Food Film Festival в Амстердаме. То есть они так и называются. У нас Food Film Festival Ukraine. Если подумаете про какую-то другую страну, просто поменяйте название, они будут называться точно так же. И я написала ребятам из Амстера, что мы хотели бы с вами провести подобную вещь в Украине. Но что они сказали, да, конечно, мы только рады вам сопортить вас. И они ну, очень большую нам поддержку предоставили, когда мы проводили апрельский фестиваль, более того, они выходцы из такого движения Slow Food, в Украине оно тоже представлено, поэтому они тоже знают, ну, а мы дружим с украинским Slow Food, поэтому они к нам были ну мега расположены и благодаря их поддержке у нас все-все произошло, они нам помогали а, контактами с режиссерами, рассказывали, какие у них были активности, ну, в общем, все вопросы, которые у нас возникали, их там и программные директора и там, ну, в общем, люди из команды всегда открыты и это было мега здорово, несмотря на то, что мы просто писали имейл, иногда скайп-кол, но это была классная у нас такая работа в команде, я считаю. Поэтому... Это Все молодой фестиваль в квитне этого года, uh, в уроков да да, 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 совсем только мы начали, и мы не собирались делать предпоказ, мы планировали проводить ну, фестиваль, как всегда это происходит раз в год, но мы получили огромное количество положительных отзывов от людей, всем очень понравилось, хотели, чтобы мы организовали до доп показы, мы провезли еще фестиваль по другим ну, украинским городам, и когда нам начали, ну первый фестиваль, когда мы делали, нам было сложно собрать работы, нас никто не знал, и нам нужно было стучаться лично там в киношколы к режиссерам, а потом нам начали просто люди отправлять заявки на участие, и мы решили, почему бы не сделать предпоказ, и вот зритель украинский, он голосованием своим будет потом влиять на то, какие из работ попадут в март в конце курсную программу. То есть у нас на сайте откроется голосование с 26 сентября, и можно будет поучаствовать. А какая мета этого фестиваля? Потому что квітню этого года уже страна была в очень неоднозначной ситуации, mm -hmm. так? и на пороге до войны. Конечно. А вы все-таки сделали это впервые? Да, я тоже скажу, потому что э, мы когда планировали, только появилась идея, в стране были, ну, все знают, такие ситуации, в которые мы все были вовлечены, мы все переживали, мы ставили проект на паузу, мы хотели его отменить. Но все-таки в апреле мы его переносили несколько раз. И в апреле, когда мы все-таки вышли вот в эфир, ну, решили, что давайте все-таки сделаем что-то хорошее, как-то сплюсуем пространство, ну, все равно нужно как-то разрядиться. Мы не были уверены, что люди хорошо на это тоже отреагируют. Мы как-то, ну, и рисковали тоже, и я переживала, потому что у меня голова была забита в какие-то моменты тоже другими вещами. Но я не знаю, что поспособствовало тому что билеты были распроданы за сутки до мероприятия мы продавали дополнительные места на полу возможно людям просто хотелось там хотя бы на два часа переключиться и, может быть, это посодействовало этому. Вот. Поэтому такая вот история. Более того, когда мы связывались с режиссерами и говорили, что мы с Украиной, все всегда у нас спрашивали, как у нас дела, что у нас происходит. И мне до сих пор режиссеры в те фильмы, которые мы уже показали, они периодически пишут и там говорят, ребята, ну что у вас, как вы там? Ну вот это тоже, наверное, посодействовало, возможно, тому, что нам начали быстрее отвечать, потому что о нас знали, Тема письма была Hello from Ukraine, и, может быть, это тоже как-то посодействовало. А сколько режиссеров приезжало минулого раза у нас? У на в том-то ну, том и дело, что к нам на фестиваль не приехали из-за ситуации, uh -huh. потому что не все, э, ну, скажем так, может, они боялись или я не знаю, с чем связано, но не говорили, что мы вас будем поддерживать на расстоянии. А в этом году в марте уже есть несколько заявок. Это ребята из Амстера, но они не из команды, кто организовывают, они режиссеры. Они хороший фильм представляют, «Прилов» у нас на фестивале минутный, но классно они сняли. В общем, они хотят приехать, молодые, они представляют там амстердамский продакшн, и я, я бы очень хотела, конечно, чтобы у нас были представлены, чтобы к нам приехали режиссеры, чьи работы мы будем смотреть, и мы уже планируем, чтобы пригласить режиссеров, чьи работы заняли призовые места в прошлый раз. В прошлый раз победители э, тоже зрители выбирали, и было бы здорово пригласить. Но мы уже отправили запрос, сейчас все это в такой рабочей да, в состоянии поэтому конкретно вам ничего не могу ответить по этому поводу. А на чем, э, какой э, фестивалю? взагали mm фестиваля? -hmm. Популяризация ежи. Да, вот нам Чи... тоже спрашивают, что это культ еды, зачем вы это делаете. Но на самом деле а еда ⁇ это то, с чем мы сталкиваемся каждый день. Мы едим, и, и, ну, это большая часть нашей жизни. И она затрагивает разные моменты, там, как мы выбираем еду, как мы едим, в какой атмосфере, с какими мыслями, а почему именно эти продукты... Продукты. Есть очень много социальных, философских тем, культурных тем, как еде относятся в разных странах. Для кого-то это окей там сидеть, эм, я не знаю, в 8, есть еду на улице, для кого-то нет, нужно чтобы там играла музыка и, и, и все эти вещи. Вот мы доносим через искусство, через кино. То есть зритель, вот я считаю, что вот кому в первую очередь может быть интересны эти фильмы, это в первую очередь тем, кто так или иначе связан с едой, то есть у них там свои проекты, идеи или свои какие-то кафе. Ну в общем что-то, чтобы подсмотреть, а как это делают mm -hmm. в других странах. Люди, которые любят путешествовать, потому что будет много фильмов о том, где еда, как представлена в какой стране. Люди, которые любят готовить и люди, которые любят есть. Ну, по сути, огромный у нас такой, ну, зрители, то есть они очень разные, но каждый найдет что-то, что им интересно. У нас даже представлена, в прошлый раз была черная комедия, и в этот раз тоже будет черная комедия шведская. Она уже заняла призовые места на различных международных фестивалях, но она очень неоднозначная. Я не знаю, как вот украинские зрители оценят, там история о том, что приходит в ресторан, очень требовательный клиент он мега требовательный и ведет себя не всегда адекватно по отношению к официантке, но ну вот как, как концовка разворачивается, ну, я просто сидела в таком напряжении целый фильм он длится 17 минут, ну посмотрим, вот действительно это очень интересно то, что хорошо воспринимается в Европе вот те которые призовые места в Украине, в прошлый раз мы заметили что наоборот эти работы как-то прошли мимо, а вот какие-то работы на которые я наверное не делала потому что все равно на меня влияли да, там, мнения режиссеров заграничных, я как-то уже смотрела через их взгляд на фильмы. А вот эти фильмы, ну, они вот украинцам, нашим зрителям очень понравились. Но хорошие работы победили, я была Очень довольна ж тимінані а на а, твою думку як експерта, можна сказати, вже <laughs> так з їжі та кіно про їжу. Ага. Все ж таки культура їжі в нас є в Україні чи в Києві? Можливо, ну вона є везде, просто вона абсолютно різна. Ну есть, на якому то, рівні що... у нас це? А... Ну, может я не совсем правильно поняла, поняла вопрос, но э, то, что сейчас происходит в Украине вот те проекты, которые я вижу даже та уличная еда то, что открываются кафе-однодневки то, что люди уже не нету такого понятия, что для того, чтобы открыть ресторан мне нужно вот это, вот это, вот это значит я делать не буду то есть все равно люди начинают делать что-то маленькое свое, локальное смотрят на то, что для этого не нужно там большие какие-то вложения и я считаю, что ну, мы на правильном пути и то, что там Украина стремится э, вот, думать и идти в ногу с Европой, ну, в, это, в этой теме это очень заметно. Даже вот украинские работы, я хочу отметить, что э, на прошлом фестивале наша работа заняла, ну, зритель украинский выбрал эту работу как одну из лучших, но она действительно была по качеству очень клевой. И это был видеорецепт приготовления кексов. И также там у нас была представлена работа нью-йоркского режиссера, Он тоже, э, у него был видеорецепт приготовления пончиков они просто были в, в подобном стиле и вот если показать человеку и не сказать где чья работа не всегда можно определить хорошо подобранная музыка классно подобранная картинка я уже перескочила mm -hmm. с вашим mm -hmm. <laughs> да а и... кто те украинские режиссеры яких убрал они Ольга Бабич а вторые ребята Анна Корабченко, если я не путаю фамилию, они просто снимают в стиле food видео, ну то есть видеорецепты. Mm -hmm. Иногда делают, потому что это вот им захотелось снять, им появилась идея снять э, приготовление рыбы на костре, там романтическая такая история. Они это сделали. Иногда делают на заказ там для каких-то брендов, ну то, там либо какая-то книга по кулинарии или что-то вроде того. Вот в этой сфере. Ну, у нас сильные ребята. И в этот раз будет классная украинская работа по поводу приготовления хлеба в лесу. Как можно просто прийти в лес и готовить вкусный хлеб, и там же его съесть. Это клево. То есть это люди берут участие в вашем фестивале, звучание, для которых приготовление еды так, та, съемка, цехо процесс, это хобби, правильно ну, я ну, понимаю? Ну, Или там есть профессии, профессии нет, там не есть, конечно, да, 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 безусловно, там есть разные работы. И есть, ну, нам и отправляли многие работы любительские, но мы все равно но э, нас часто тоже спрашивают, как мы отбираем работы. Для нас важно, чтобы работы были представлены в разных стилях. То есть, это и анимация, это и художественные, документальные фильмы, чтобы они были разные по настроению. Ну и, безусловно, мы смотрим на качество. То есть, некоторые ребята классные, хорошие, но все-таки нужно еще ну, доработать, чтобы мы уже показали на большом экране. Чем можно надеслать свою работу? Заявку можно отправить. Мы в превью в сентябре уже, ну, к сожалению, не получим показать но чтобы подать заявку на участие в марте можно это у нас на сайте в футере в конце director's apply мы специально сделали на английском чтобы ну, ребята иностранцы могли понять они и так заходят на наш сайт у нас пока нет английской версии но они там что-то находят и подают заявки я этому безумно удивляюсь как они это делают Дякую вам іно за те, що прийшли да, до нас спасибо. в студію. Я нагадаю, що це ми спілкувалися з організатором Food Film Festival інною сумовською. Наостанок хочу запропонувати переглянути ще одну роботу цих режисерів авторів Даніеля Кляня і міфи Файн. А це вже про в'єтнамську кухню. Давайте подивимося.